Ребят, без такого разъема вы не сможете подключить USB пульт и сделать первичную настройку видеомодуля. Ребят, всем привет, меня зовут Женя, вы на моем канале. Сейчас будем тестить подводную HD камеру, сделаем подводную съемочку. Далее будет у нас более детальный рассмотр монитора, самой камеры, пару тестов. После этого будет сборка, нюансы по сборке. Там будет бонус для вас, то, что было в самом начале видео по переходнику. Я ставлю фотографию, вы посмотрите, как он называется, этот переходник, сколько он стоит, где его купить можно. Далее, после этого будет подытожен, будет вывод. Все, погнали. Тест. Сносит ее немножко, течение тут порядочное такое. Посмотрим вверх, на поверхность. Вот. Не хочет переворачиваться, зараза. Сейчас сделаем вот так вот. Да, надо было 7-метровку мою взять, то что было на обзоре. И как раз бы мы прям туда на середину. Ух! Вот бы было видно. Вот такая, ребят, картинка. Вообще, я вам скажу, картинка довольно-таки классная. Я уже на мониторе вижу здесь. Блин, не хочет она на глубину переворачиваться. Зараза. Все к берегу норовит. Вообще я планировал не на этом месте, а немножко на другом съемку производить. С мостика там у меня есть местечко такое. Так, ну вот она приземлилась. Ребят, погода пасмурная сегодня. Пасмурная погодка. Так что постараюсь ее перевернуть, конечно. Но никак она не хочет переворачиваться, ребят. Хоть ты... Видно, какая-то аэродинамика или что-то роль играет. Еще забросик сделаем. Ну вот она там на глубину смотрит. А самому не ввалиться в эту воду. Понятие о картинке можно какое-то получить. Не переключаемся. Далее смотрим более детальный разбор, нюансы по сборке, что куда подключать и так далее. Все, погнали. Быстренько посмотрим монитор, потом камеру саму. Ребят, монитор пишущий, HD. Вот это вот все крепление, оно идет в комплекте. Здесь в комплекте еще двухсторонний скотч. Потом саморезиками маленькими прикрутил. Эту часть, вы уже поняли, наверное, это ПВХ труба канализационная. Феном нагревается, выравнивается. Эта часть, намотка катушки тоже из ПВХ. И потом приклеил вот таким клеем. Это момент, пластик. Хорошо берет он эту пластмассу ПВХ. SD-карта ставится с этой стороны. Вот тут она ставится. Вот. По поводу входа питания, ребят, не судите строго. Эпоксилин. Эпоксилинчик это холодная сварка. И вот такой разъем 12-вольтового для 12-вольтового напряжения. Продаются они тоже в чип-дип, стоит недорого, есть папы и мамы. И работает он у меня вот от такого аккумулятора, тайский аккумулятор 12-вольтовый. Питание передается вот по такому кабелю. Все это сам я делал, этот кабель. Синий минус, красный плюс. И вот так крокодилами прихватываемся. Сейчас подключусь и посмотрим, ребят, камеру. Вот я подключился. Время включения. Сразу включается запись. Сильный свет контровый, поэтому меня видно так слабо. Сейчас я на секундочку контровый свет выключу. Вот камера
Включилась, конечно, с задержкой с такой, секунды 3, наверное, но вот сама камера. По монитору, ребят, вход питания и включение подсветки инфракрасной. Загерметизировал само стекло с внутренней стороны вот таким герметом. Это морской Point, называется Point 103. Сейчас он есть и 105, морской Point. Очень классный гермет, клеится буквально к всему, даже влажные поверхности. Далее, ребят, кто хотел еще заострить внимание, пробовал насадить верхнюю эту часть вот на такую нитку, пропускает воду. Я в аквариуме попробовал. Решил полностью на гермет всю резьбу садить. Вот это грузило, ребят, для утяжеления. Миллиметровая проволока сварочная, ушко загнул с одной стороны, со второй. Утяжелил камеру, чтобы она погружалась. Потому что плавучесть большая у нее и без грузила не тонет. Здесь, ребят, почему разрезал? Не повторяйте ошибок моих. Сразу не протянул провод, пришлось разрезать эту дужку. Пилится очень легко, она алюминиевая. Если забыли, можете, как я, сделать. Но я думаю, вы уже не забудете. Есть небольшая виньетка по краям. Это от вот этой поролонки. Но, в принципе, мне это не важно. Виньетка так виньетка. Вот, ребята, сразу можете заценить качество съемки. Берлога моя. Вот так, ребят, снимает она. Объектив регулируется, когда будете резкость выставлять. Я выставил на 40 сантиметров. То есть вот резкость начинается от 35-40 сантиметров. Ближе я не делал. То есть вот, допустим, лунку сверлим и в полуметре от нее ставим камеру. Вот от меня до тюбика с клеем 40 сантиметров. 40. Вот 30. Линейку даже для наглядности. Вот 30 сантиметров. 35 сантиметров. Там, где тюбик, все в резкости. И вот я уменьшаю. Вот уже резкость пропала совсем. Вот 20, 25, 30 сантиметров. Можно было накрутить меньше, тогда дальние предметы были бы не в резкости как-то. Так, что-то я крутил там так толком. Не разобрался с этим объективом. Ну, в принципе, вот так меня устраивает. Вот. Сейчас включу, ребят, ИК подсветку. Посмотрите, как на камеру она. Вот она включена. Видите, наверное, она светится сейчас. Выключу. Вот, видите, выключил. Оп, включил. Но днем-то не видно так особо сейчас. Вот под столом тут темновато. Вот. С подсветкой. Вот так вот, ребят, подсвечивает она. Какой-нибудь темный угол. Здесь, в темный угол в какой-нибудь сейчас вот залезу. Вот видите, видно хорошо все. Меня, в принципе, устраивает. Ребят, кто досмотрел до этого момента, вы большие молодцы, огромное вам спасибо. Для вас вот такой специальный, как говорится, бонус. Без вот такого разъема, ребят, вы не сможете подключить изначально USB пульт к камере и настроить первично его. Из разъема USB, там тюльпан, и разъем в мониторе, они несовместимы. Для этого нужен вот такой переходник. Я вставлю фотографию и посмотрите, как он называется, чтобы вы могли его приобрести. Вот здесь основной вход 12 вольт. Черный провод и красный. Вот это колодка, где вход основной. Вот входит основное питание. Плюс-минус 12 вольт. Не пугайтесь, что много проводов, ребят. Может это ввести в ступор. На самом деле ничего сложного нету. Когда втянетесь уже в сборку, будете все понимать более детально. С обратной колодки, значит, кабель я использую. ШСМ 4 на 0,8. 4 провода в нем. Желтый, красный, зеленый и белый. Красный провод плюс, зеленый у меня минус, желтый видеосигнал. Про белый немножко позже. С обратной стороны колодки я подключился
красным проводом с кабеля на плюс, зеленым на минус и желтый видеосигнал. Это выключатель ИК подсветки. Вот здесь он соплями залит. Сначала на суперклей посажен, потом залит соплями, так называемый. Силикагель. Внизу на сопле тоже. Значит, 4 провода наших. Вот основное подключение к модулю. Плюс, минус, черный, желтый видеосигнал. Здесь ничего не подключал. Далее подключение питания ИК подсветки. Плюс фиолетовый. И он идет на выход на монитор. Это наш белый кабель. Он там подсоединен к плюсу. Минус у меня красным проводом. И он подключен с обратной стороны колодки к минусу. Там будет подписано плюс, минус, ГНД. И вам надо будет подпаяться, кто будет делать с тоненьким жалом паяльником к минусу. Это чтобы автономно отключать ИК подсветку, а не тогда, когда она будет включаться, когда ей надо, когда там потемнеет. И, ребята, чтобы ИК подсветка работала как у меня, если хотите делать автономное включение, то вот этот датчик света надо закрасить. Я его вот таким маркером спиртовым закрасил. Вот. Он, получается, дает команду, что все время затемнение и нужно включать подсветку. То есть он все время работает, получается. А мы уже будем отключать пультом на мониторе. Сами руководить. То есть надо нам включить, не надо. То, что бывает, что в темноте там и лучше бы она не включалась, потому что пылить начинает и не видно ничего. Поэтому вот я к такому вот решению пришел, но задумка не моя, конечно, я где-то это уже видел у кого-то на ютубчике, но решил тоже так сделать, потому что многие жалуются на эту ИК подсветку, там лучше LED подсветку сделать, либо вообще отключить ее, чтобы ее не было. Ну, я вот так вот сделал, то есть захочу включить, включу сам.